Бойтесь быть незанятым минуту. Льготу выписать по телу, по душе. Праздность нас треножит путами. Первое препятствие. Мы на спине уже. Быть ничем не занятым опасно. Мать природа бьет, не терпит пустоты. И каким бы ни был ты лобастым, подвигом разрушены мосты. Дьявол, сатана не дремлет, нет. Он неутомимо ищет праздных. И хотя бы был герой, атлет, у него стал кузницей грязной. Замыслы худые, пересуды, осуждения, ложь, все праздности, плоды. На столах горой немытая посуда, чудеса с вином, но только без воды. В телевизор отупело смотришь, изживая не часы, года. Жизнь уже убита, словно при абортах, остается только ждать суда. Вы при детях судите других, у иных грехи искали ловко. Эти слушатели будут вам враги, и в глазах у вас ведут лесозаготовку. Праздность учит только лишь худому, книгам добрым путь для вас закрыт. В этой трясине все доброе утонет, не расслышали души погибший крик. А она тонула и хваталась за воспоминания всего, что было светлым. Не скажи, что праздность — это малость, вам не зреть плодов душистых спелых. Бог всесильный и Иегова мудрый нам назначил труд и труд до пота. Библию исследуй рано утром, даже если вовсе не охота. 14 августа 2004 года.